Ань, а как ты относишься к веселым и громким соседям? В Новый год нормально, это же праздник. Пусть поют себе, шумят, запускают салюты хоть всю ночь. А если это происходит не только в Новый год? Ну, тогда мне, как любому человеку, очень захочется заглянуть к ним на огонек и посмотреть, что же там такое происходит. Вот и я предлагаю прямо сейчас заглянуть к нашим соседям и заодно поздравить их с наступающим Новым годом. Давай заглянем с радостью. С Новым годом! С новым роком, Украина! Зустречайте! Президент был сериальный, а теперь он стал реальный. Огорчает лишь одно, что живем не как кино. Пусть на исходе года даст отчет слуга народа. Прикусите языки, слышу я шаги слуги. Здрасте, здравенько, полы. Вот кто нам путь осветит, кто на все за все ответит. А вот кто нам без лишних слов скажет все. Нема делов. Обещал прижать, к примеру, ты всех коррупционер. Ведь у нас их просто тьма, а где дела на них? Нема. Ты им все стремишься в НАТО, лучше поднял бы зарплату невысокую весьма. Есть надежда хоть? Нема. Ты по-президентски разговаривал с Зеленским. В мире наш авторитет очень вырос, да? Да нет. А контактов ваших личных в Белом доме кутерьма. Светит Дональду импичмент, пути даже его. Нема. Мы без западных финансов не протянем, это ясно, получали их сполна. Деньги, Вова, где? Нема. На границе строит стены, с нами Трамп одновременно. С Мексикой растет стена, а с Россией как? Нема. Так скажу я родной мовой, підману, підвів ти, Вова. Но не праздновать их мав, в эту ночь причин нема. Так желаем год грядущий, чтоб сильнее, крепче, пуще. Всем удачи, ветер дул, и никто не підманул. Так желаем год грядущий, чтоб сильнее, крепче, пуще. Всем удачи, ветер дул.